Здравствуйте, уважаемые гости, друзья канала «Ведьмина изба». Это Наталья. Вы знаете, я сегодня прослушала очень много записей эфиров, которые предложила нам Инга. Я просто хочу даже выразить ей огромную благодарность за то, что она просто есть, за такие работы стильные, которые она дает. В жизни вы нигде больше не встретите, никто вам не даст. Это очень огромные, сильные работы. И мальфарский ритуал, и ритуальный костер, сжигающий бедность, безденежье. В общем, я вам хочу сказать, это великой души человек, большая умничка, хороший мастер. Я настолько благодарна, что попала к ней, познакомилась с ней. Это прекрасный друг. Я не знаю, у меня я много могла говорить и выражать благодарность Инге, потому что за 3 года я столько взяла знаний, что я за жизнь не получила. И моя жизнь кардинально очень сильно изменилась. Многому научилась, много что изменила сама в своей жизни. Стойкость более проявила. И вообще Инга очень-очень дает сильные работы. Ну вот сейчас я буквально хотела бы, как Инга говорит, когда нет особо желания, в общем, составлять сильные там какие-то работы, вернее, алтари. Немножечко нервничаю, сбиваюсь. А вот провести ритуальный костер, сжигающий бедность, мне очень почему-то захотелось очистить свою дорогу к деньгам, открыть поток, чтобы и настроение появилось, и денежка ко мне пришла. В общем, я бы хотела провести и с вами поделиться, возможно, и вы за компанию, посмотрев ролик, и сами проведете. Делайте работы Инги. Они настолько бесценны, настолько они прекрасны. И действительно, они сильные и работающие. Ну вот у меня горит свеча. Возьму сейчас спичечки. И в старой турке, так как у меня особой емкости нет, где костер этот полить, проведу буду здесь полить. Свечи, спички, переписанный ритуал в тетрадке, с которой потом я книгу теней сделаю. И подготовились и читаем. Итак, берем спичечку, зажигаем. И костер ритуальный начинаем. Вознесу я хвалу к великим богам и начну свое колдовство. Шел старик-чародей, нес черный факел, говорил да приговаривал, заговаривал. Гори огонь ритуального костра. Ярый огонь, сила пекловая, костер ритуальный. В огне том гори неудачи и бедность. Спали огонь, испепели безденежье и безысходность. Очисти, очищай огонь и открой дорогу к деньгам. Открой дорогу к деньгам, к золотым рудникам, к денежным мешкам, богатым сундукам. Гори, чади, безденежье жги, всякие препятствия с пути убери. О, ритуальный костер, безденежье мое преврати в пепел. Сгинь, бедность и неудачи, сгинь, сгори в огне, а мне отныне мир светен.
Гори, бедность и неудача, гори, в пепел превращайся, а ты, дорога, к деньгам открывайся. Все безденежье снято, да без возврата, в костре ритуальном сгорело дотла. Читать нужно этот заговор, проводя обряд этот. Желательно, как нам Инга говорит, 13 раз. Читаем. Потом, естественно, этот ритуал сработает. Это уверенность почему-то такая у меня ощущается. Дороги будут к деньгам открыты. Вся бедность неудачи сгорит в костре. Я сейчас еще далее проведу, потому что неудобно читать, и сразу полетит костер. Вот. И просто поблагодарю силы, которые будут мне в помощь. Проведу. Потом, когда остынет все вот это, то, что мы палим, костер разжигаем, остынет в емкости. Мы берем эту емкость, открываем окошко, 3 раза читаем некий еще заговор и высыпаем из окна по ветру. Раздуваем, и все от неудач избавляемся. И безденежья, естественно. Я провожу возле алтаря Фортуны. Здесь у меня свой алтарик, вот такой вот красивый, конечно. Простенький. Да не очень простенький. Мой родной. Благодаря Инге созданный. И читаем 3 раза. Потом это по ветру пускаем и избавляемся от безденежья. О ветры, властители небес, странствующие с земли, мой зов к вам направляю, прошу, унесите сей пепел и следа от неудач не оставляйте, дорогу мою к деньгам открывайте. Горечь и беда навеки закрыты, дороги открыты, отныне открыты. После всего этого проведенного идете на перекресточек, берете 6 монет, через плечо бросаете и говорите: бедность по миру пойдет, а богатство ко мне идет. Пусть денежки придут, пусть фортуна нам улыбается, нас любит, а мы ее будем почитать. Безденежье уберем и деньгу к себе призовем. Да будет так. Выполняйте ритуалы Инги Хасроевой. Даже самые простые, они несут очень большую силу. Благодарю вас.